А у нас тут снег сошел почти. И травка зеленая. Вот. Что не может не радовать. Нас жужжит точно радует. Поднадоело как-то. Вот, ну вот, еще кусочки там есть. Жужа он идет без курточки. Пусть испачкает, по-моему. Вода в ванной есть. Ничего страшного. Ей, правда, в последнее время это не нравится. Вот, но она поняла, что это вроде, как сказать, насилие над личностью. Все это хватает под пузо, опускает в ванну. Там поливают из шланга вообще. Ну, то есть измывают одни. И писал. В том году нравилось, уверен, терпеливо ко всему относилась. А в этом нет, начала уже упираться. И все свалилось. Правда, говорят, одна собака в семье вырастает избалованной. Вот я и скажу, что... Жуля, пойдем. Травка. Зелененькая. Только... Ну, любопытная какая. Вот так вот у нас.